Я позвоню тебе еще. Открывай, открывай. Толкай дверь. Вот. Мы сидели тетю. Да, забыл сказать. У нас вот прям только дней 5 назад было +2, лил дождик. 2 дня подряд морозы. +32. О, -32, я извиняюсь. -32, сейчас -12. Снег, метель, прям погода в Оренбурге вообще непредсказуемая. Постоянно меняется. Завтра, по-моему, 0 или -1. Только прям подморозило, по дорогам было так хорошо кататься. Дороги чистенькие. А сейчас сами видите. Сейчас едем за мамой в областную больницу. Она у меня там работает сестрой-хозяйкой. Потом мы едем за моей племянницей в детсад и везем ее в развивашку. Так вот. Так что как-то так. Чувствую, сегодня домой буду ехать по пробке, долго будем ехать. Машина прям трогаешься, вроде на газ не нажимаешь, а прям буксует. Налево. Парк имени Владимира Лебедева. Ну, имя я не помню. Помню фамилию Лебедева. В Чечне он погиб.